Всем привет! Очередной замечательный день в нашем маленьком побережье на Анапском. Вы знаете, сколько уже с начала года посетило Анапу? 1,5 миллиона человек. И это, пока я это видео снимаю, возможно, уже дошло до 1 600 000. А статистика вообще собираются, что думают, что приедет 4,5 только в Анапу человека миллиона. Поэтому не порти статистику, конечно же, приезжай. Водичка с утра 23 градуса, вчера было немножечко теплее, перемешивается просто. Но к обеду, конечно же, она становится 26-27. Поэтому приезжай, купаться можно, все можно. Но если, конечно, ветер не усилится, а он вроде бы должен быть 3 метра в секунду, задует южно-южно-восточный, поэтому и вода, собственно, и теплеет. Но из-за того, что волны не дает, в принципе, притащиться водорослям, потому что когда волны, конечно же, водоросли все где-то там находятся в море. Ну а температура воздуха сегодня будет 27 градусов. Ну, это вот до конца этой недели буквально будет такая нежная погодка, потому что будет ветерочек, будет в принципе тепло, не 30 и дальше. Ну а об этом, конечно, подробнее я каждое утро рассказываю. А следующей неделе, забегая наперед, скажу, будет адски жарко, поэтому запасаться кремами, очечами, конечно же, нужно. Ну и все обычно до обеда отдыхают, а после обеда такой, как я, только выходит поспать на шезлонге, и потом красное лицо с белыми глазами, потому что в очках. Печально, печально. Ну и ночами у нас 18 градусов, это очень тепло. Очень просто без кондиционера спать, ну нереально. Поэтому женщину с собой рядом не ложите. Да напарите собаки. Женщину рядом с собой не ложите, потому что вам и так будет жарко. Отстаньте от меня, блин. Ну пошли вон. Летите. Что я там про женщину говорил? Ладно, хотите ложите, хотите не ложите. Я вас утоплю сейчас. Будете мне мешать съемки производить, я вас утоплю. Обоих. Приезжайте, у нас хорошо. Берите с собой побольше денег. Не забывайте комментировать, лайкать. Конечно же, делитесь в соцсетях этим видео, либо другим. А если ты пришел не 28 июня, а попозже, всегда каждое утро, самый первый, самый ранний, четко, без соплей, 100%, я снимаю именно вот сейчас в 8 утра, 8:15, как говорится, это видео уже будет смонтировано и выложено. Я не снимаю то, что там до обеда или несколько дней, только конкретность по воде, по воздуху. Ну и, конечно же, на песчаной сковородке у нас сегодня будет 32. Поэтому по песку ходить жарко. Дети особенно пищат на этом поводу. Ну а на шезлонге вообще неудобно лежать, поэтому не надо вам шезлонг. Бейте, просто покрывается. Песочек будет принимать форму вашего тела, и вам будет очень удобно. И будете спать и все, и загорать одновременно. 2 зайца убивать, как я это делаю. Хорошего отдыха, всем пока!